Здравствуйте, дорогие родители! Я детский гастроэнтеролог. Мы сегодня с вами обсуждаем гастроэзофагеально-рефлюксную болезнь, или ГЭРБ. Кроме таких так называемых пищеводных жалоб, встречаются и жалобы со стороны вовлечения других систем органов. Чаще всего к гастроэнтерологу направляют пульмонологи с жалобами на долгий, длительный, персистирующий, особенно ночной кашель, бронхообструкции. Также нередко отправляют к гастроэнтерологу отоларингологи ребенка с рецидивирующими ларингитами, фарингитами и отитами, и стоматологи ребенка с повреждениями зубной эмали. Конечно, ребенок нуждается в дополнительном обследовании. На сегодняшний день есть большие возможности для обследования ребенка с симптомами, подозрительными на рефлюксную болезнь. Мы всегда стараемся избежать тяжелых, инвазивных методов обследования, особенно в раннем детском возрасте. Поэтому при умеренных симптомах можно начать с ультразвукового метода исследования, когда исследуется функцию пищеводного кардиального сфинктера. На сегодняшний день специалисты функциональной диагностики, ультразвуковые специалисты, очень легко и быстро справляются с этой проблемой. Это исследование совершенно не страшное, и дети переносят его легко и просто.